праздником, 9 мая. Поздравляю. Днем Победы. Всех ветеранов. Всех ветеранов. Граждан Кишинева, Молдавии всей. Чтобы были все живы, здоровы и помнили этот день навсегда. Что День Победы — это наши деды, прадеды, все воевали, чтобы мы мирно жили над головой, чтобы было чистое небо всегда. С праздником. Спасибо. Праздничком. За мир и нейтралитет.